Здравствуйте! Сегодня возле масложирового комбината состоялось пикетирование. И у нас в студии находятся исполняющие обязанности директора славянского масложирового комбината Виталий Леонидович Калмыков и правозащитник Иванова Татьяна Борисовна. Здравствуйте! Здравствуйте! Итак, я уже заявила, что сегодня, в общем-то, для города неожиданно возле вашего завода, рабочие завода вышли с какими-то требованиями. Почему это случилось? Чем вызвано это пикетирование, этот митинг? Это случилось буквально экспромтом, это не было какая-то подготовленная акция. Сегодня с утра мы совместно с нашими рабочими самоорганизовались, нарисовали плакаты. С этими плакатами написали заявление в исполком о проведении данного мероприятия. И прошли дороги, просто поставили вдоль дороги, пытались обратить внимание общественности на проблемы нашего завода. Что явилось предпосылкой? Уже в течение нескольких месяцев поступали угрозы непосредственно директору предприятия, поступала информация о том, что на завод готовится рейдерское нападение. Но пока это было просто разговорами, мы продолжали работать спокойно, работали, выпускали основную продукцию. Но в последнее время количество э, негатива, которое приходило о предприятии и на предприятии, резко увеличилось. Во-первых, прошла информация, и нам позвонили с управляющего офиса, что 40 людей в балаклавах с оружием попытались захватить офис. Порвались внутрь, разрушили технику, физически э, покалечив сотрудников. даже Извините, до я офис, да, где, а без, где у вас офис находится? Э, город Киев. Там именно управляющая компания представлена именно в городе Киеве и там именно на офис было совершено нападение ну, звонили люди оттуда конечно это было не то что неприятно это было действительно страшно мы боимся что подобная ситуация может получить продолжение именно у нас если даже в Киеве, в столице нашей страны, происходят такие противоправные действия, то в регионах даже и говорить не приходится. Город перенасыщен оружием, город перенасыщен вооруженными людьми. И кто, что, как это все может произойти, это неизвестно. Помимо всего прочего, это является угрозой даже просто нашим людям. Людям, которые приходят на работу, зарабатывают свою зарплату. Скажите, пожалуйста, мы давно не делали сюжеты о, масложир, о масложире. И вот какая сейчас там ситуация, сколько людей работает? На сегодня специальный состав предприятия это 363 человека. Все они работают, помимо всего прочего есть, на предприятии работают и ну, супруги супруга. Таким образом, это полностью семей. семейный, да, для них это конечно любая остановка предприятия это очень тяжелый удар. Таким образом, более 300 семей Славянска и области, потому что люди приезжают из райгородка из Николаевки, ну, со всего региона славянского, для них это тоже очень существенный удар по источнику финансирования их семьи. Мы этого боимся. Помимо прочего, я хотел еще обратить внимание, уже звонят наши поставщики, которые поставляют нам основную продукцию. Они жалуются на то, что им идут определенные угрозы, не угрозы, но звонки о том, чтобы они прекратили нам поставлять. У вот нас сейчас завод, в принципе, вот 2, 2 суток простаивал, потому что нет сырья. Семечек. Да, нет семян подсолнуха. Вот, вот этот фактор, то, что, понимаете, в начале сезона, когда, казалось бы, работать и работать, а мы уже двое суток простояли, поэтому люди решили просто, вот это послужило тем импульсом, который с подвиг людей, мы нарисовали плакаты краской на обоих, и вот так вышли. Татьяна Борисовна, ну, с точки зрения закона, что происходит? С точки зрения закона, если говорить о сегодняшней акции, то абсолютно законный предусмотренный Конституцией способ. Работники завода попытались защитить свои права, обратить внимание, вышли на мирную акцию протеста, обратили внимание на то, что действительно вот на заводе существуют проблемы. А с точки зрения проблем завода, то здесь действительно юридически просматривается серьезная заинтересованность в том, чтобы завод перешел в чьи-то другие руки. Потому что наличие задолженности завода еще не говорит о том, что нужно забирать имущество этого завода. Если существует задолженность, то, в принципе, можно возвращать эту задолженность в виде денежных средств. И, в общем-то, действительно завод имел кредит действительно задолженность существовала, что абсолютно логично в связи с тем, в какую ситуацию попали предприятия Славянска. Здесь какое-то время не было территория под контроль на Насколько Украины, пострадал масложир? И масложир действительно пострадал, потому что какое-то время он не работал, и действительно накопились какие-то долги. Слава Богу, предприятие встало на ноги, предприятие заработало. И, в общем-то, все, кто имел какие-то взаимоотношения с предприятием, понимали, что раз предприятие начало работать, значит есть возможность рассчитаться по долгам, в том числе и по кредиту. И сейчас нужно было поддержать или леять это предприятие для того, чтобы если, если хочет банк вернуть свой долг, то нужно наоборот проявить заинтересованность, чтобы предприятие работало. Я увидела совершенно обратный процесс. То есть как только предприятие стало на ноги, и появилась возможность вернуть долг. Банк вместо того, чтобы поддержать предприятие, либо потребовать возвращения денежных средств, начинает взыс налаживать взыскание на само имущество завода. То есть банк не интересует деньги, что очень странно. Вы пробовали договориться? Завод действительно все это время ведет переговоры с банком. Завод выходит на переговоры с предложением что мы готовы погашать кредит, рассрочите нам его во времени, мы какое-то время не работали, нам тяжело, рассрочьте нам во времени и мы будем погашать этот кредит. вот после таких предложений завода когда банк не идет ни на какие предложения, тем более странно. а юридически я вижу действительно заинтересованность в этом заводе каких-то других лиц, поскольку ну во- первых забрать это имущество, можно было действительно только с большим нарушением. Потому что наличие долга еще не говорит о том, что вы можете забрать это имущество. В 2014 году, в августе месяце, были решения судов о том, что договора ипотеки, по которому имущество завода было передано в ипотеку, признаны недействительными. И накладывать взыскание на имущество завода, даже по каким-то долгам, юридически было невозможно. Тем не менее, при наличии незаконных договоров ипотеки в августе 2014 в декабре 2014 появляются решения Запорожского суда о том, чтобы хозяйственного, Запорожского хозяйственного суда о том, чтобы наложить взыскание на предмет ипотеки. То есть, ну, дальше э, эти суды прошли там апелляционную инстанцию и высшую специализированную. Как юристу мне абсолютно очевидно, что решение судов незаконно. Но это проблема нашей судебной системы не только вот в этих решениях, которые касаются завода, мы знаем, что проблема судебной системы давно плачет реформа, судебная давно как бы люди страдают от того, что не могут защитить свои права и предприятия страдают от этого. Здесь проблема серьезная есть в, вот, в незаконных решениях. Дальше, Такие же незаконные действия нотариуса, еще более незаконные и даже уже уголовные действия регистратора, которые, входя в реестр в октябре месяце, вносят изменения в реестр собственника августом месяцем. То есть есть под, подделка документов, да? Есть подделка документов, есть должностные подлоги, есть реально уголовно наказуемые деяния. По этому поводу сейчас возбуждены криминальные проваджения. У завода есть все шансы побороться за свое имущество. Я думаю, юридически у них это получится. Вопрос только в том, что при таких незаконных, серьезных и даже с элементом криминальных нарушений действий люди действительно сейчас могут остаться без рабочих мест и без денежных средств. Это городообразующее предприятие. На предприятии работает вот практически 400 человек, вы назвали, да, да. да? Вот директор завода говорит, что больше 400. Если считать, что эти 400 человек содержат еще членов своих семей, а если считать еще, что с этим заводом э, связаны и работают очень много подрядчиков, а это еще работа ряда мелких предприятий, а то для города это достаточно серьезно. Ну, Маслажир всегда был одним из ведущих предприятий в вот экономике города. И стабильная работа масложира – это одно из условий вообще-то стабильной работы, вообще наполнения бюджета. И поэтому, да, очень удивительно, что для такого серьезного для города предприятия, когда оно уже не первый год в этих проблемах, никто не обращает внимания на эти проблемы. Ни власти города, ни правоохранительные органы не обращают, никто не обращает на это внимания. Тут нужно поднимать эту проблему и разбираться достаточно серьезно, в том числе и правоохранительным органам. То есть вы боитесь вот чего, что когда будет переход, вот эта вот тяжба между изменением собственника, завод придется закрыть? Да. То есть какое-то время, имея, в общем-то, и базу, и имея наработанные рынки сбыта, все равно завод придется его, пока он будет переходить туда-сюда бумажки, тянуть. Но я это... скажу, что проблема глубже и серьезнее, потому что я как правозащитник достаточно часто сталкиваюсь с подобными проблемами. И я вам хочу сказать, что очень часто новые собственники приходят не для того, чтобы развивать это предприятие, его модернизировать, получать прибыль и заниматься им, а для того, чтобы его порезать на металлолом. И таких примеров масса по всей Украине. И поэтому тут может быть не просто, что оно будет временно приостановлено, а вообще неизвестна дальнейшая судьба завода. Что будет дальше с заводом? Будет ли завод... Вы же понимаете, что банк не может заниматься производством. Банку это имущество, этот завод не нужен. Здесь варианта два. Либо банк имеет уже какого-то собственника, которому продаст это, либо будет искать какого-то собственника, которому продаст это. И что это будет за собственник? Он его купит для чего? Никто об этом не знает. Возможно, собственнику нужны просто здания, сооружения, ему не нужно это производство. И он каким-то образом, я не знаю, подразвлекательный центр будет это использовать, например. Да? Либо ему вообще не нужен этот завод, он порежет это на металлом, а здание продаст как стройматериалы. Все, что угодно может Ну и какие ваши дальше пути вот, борьбы за свой завод? Ну, кроме тех, которые собираетесь апелляционный суд подавать и Какие еще ну, действия? Здесь не апелляционный, здесь Верховный суд, процесс уже в Верховном суде, mm -hmm. рассматривает Верховный суд и открыто право уголовное производство. Народные депутаты знают ли о вашей проблеме? Это такой вот, чтобы поднять, э, ну скажем так. Э, До сегодняшнего дня депутаты вопрос, не знали, я так услышали. думаю, что теперь они узнают. Да. В Киеве что вы собираетесь делать? Вот что это собирается делать ваш хозяева в Киеве, офис ваш? В Киеве точно так занимаются этой проблемой, и поскольку есть серьезные нарушения в переходе права, права собственности, то есть возможность сейчас и юридически побороться за это предприятие, и есть возможность поднять это на государственном уровне, поскольку банк, который... Вот, с помощью нечестных или как бы криминальных, может быть, и, может быть, банк этого и не хотел а, и а, как бы не понимал. А, случайно не действ... получилось? Нет, не понимал, какие действия незаконные могут совершить люди, когда к нему обратились, когда к ним уже обратились с этими документами. То есть открывая исполнительное производство, а, ну как бы уже а, а вот переданы как... документы, и ты понимаешь, что дальше это должен делать исполнитель. Я мало верю в то, что исполнитель добровольно будет нарушать закон. Вот мало в это верю, что банк как бы в этом не участвует, а исполнитель добровольно. Я мало верю в то, что регистратор добровольно нарушает закон, а банк в этом не участвует. Я в это верю мало. Но это все-таки нарушал не банк, а нарушали какие-то другие должностные лица. Поэтому тут есть возможность сейчас юридически бороться за это предприятие, но вопрос достаточно серьезный, учитывая, что банк государственный. А хотелось бы еще такой вопрос. Вот вы обращались к губернатору, вот был у нас экономический форум, тут у нас кто-то участвовали, обращались, знает ли наша областная администрация о том, что происходит на одном из работающих заводов? Обращались? Я не могу эту информацию дать, поскольку это при рогативе управляющей компании, они обычно занимаются такими вопросами. Просто до событий прошлой недели, до событий рейдерского, попытки рейдерского захвата офиса в городе Киеве, у нас мы просто работали. Мы не, не, не лезли говорю, в политику, мы не занимались такими вопросами, которые возникли перед нами сейчас то после уже попытки рейдерского захвата мы столкнулись с необходимостью каким-то образом хотя бы просто обратить внимание на себя, как вы правильно сказали. На сегодня у нас удалось, к нам приехал исполняющий обязанности мэра города, и мы надеемся на его помощь, его содействие в решении наших вопросов. Хотя бы сохранить нам, нам работу. А вы знаете, я, наверное, обобщу это все, чтобы не создалось впечатление, что в связи с тем, что это перед выборами, да, и вот это какая-то акция. С этой проблемой сейчас сталкиваются не просто предприятия, а сталкиваются и граждане, в том числе, особенно те, которые были либо на территории, где проходила антитеррористическая операция, и это еще ждет тех, кто сейчас на территории, где проходит антитеррористическая операция, когда люди попали в сложные жизненные ситуации, и у людей, а у большей части граждан тоже были кредиты, не только у предприятий были и какое-то время они не могли их погашать, То после того, когда заканчиваются эти все проблемы в жизни людей либо предприятий, банки считают, что на второй день у людей появилась возможность вдруг сразу за один день погасить кредиты. Но не появится это ни у предприятий, ни у людей такая возможность на второй день, потому что люди и предприятия остались без ничего. Поэтому тут серьезный вопрос, который должны рассмотреть на уровне Верховной Рады принятие какого-то законопроекта, который бы дал возможность людям встать на ноги, предприятиям встать на ноги. Не раз говорилось о том, что наоборот, предприятиям, которые пострадали от оккупации, что для них сделали какое-то государство преференции, чтобы снизил какую-то налоговую ставку. Но ничего мы не услышали, я думаю, что и вы тоже об этом ничего не слышали. Но тем не менее, город пережил уже 91 год, 98-й год, перерезанный содовый комбинат, развалившийся керамкомбинат, разваливающийся уже до основания уже АИС. И, конечно, не хотелось бы потерять масло-жир комбинат, тем более которому еще так и повезло, что выплатили долги по зарплате я помню еще в 2005 в каком году, да, что у ваших сотрудников нет э, долгов по зарплате. Вообще отсутствует. Отсутствует. Поэтому я думаю, что у вас все получится. А мы будем следить за вашей борьбой и освещать, как она будет идти. Надеемся, что вместе мы Спасибо, победим. Да. Спасибо. Спасибо. Очень да. хотелось бы, чтобы вместе да. победили. Да? А нашим телезрителям я хочу напомнить, что у нас в студии были представители славянского масложирового комбината, исполняющие обязанности директора Калмыкова Виталий и правозащитник Иванова Татьяна.